В общем, шли мы, шли. А тут у нас дорогу перебегает совсем не кот. Причем даже два. Оля! Hablo español. Да, они, конечно, покрупнее наших ящериц будут. Оля! Очень крутые такие тут чуваки. Просто так ходят через дорогу. Вот живут они в этих зарослях. Класс! Вообще, на самом деле, здесь разнообразие растений. Всяческих пальм, абсолютно разнообразных. Очень удивляет, ну, действительно, очень красиво и необычно. Может, конечно, для местных обычно, но для нас пока интересно. Видела фикусовое дерево, я не уверена, что это оно, но по листикам похоже на то, что у нас растет дома, фикусовое дерево. Только оно было очень-очень высокое и большое. Вот такие вот штуки, вон птичка летит. Да, птичек здесь много, есть голуби, есть такие маленькие... Черненькие, похожие на ворон. Хотя, похожие, наверное, на сороку, только полностью черные. И они здесь везде бегают. Вот, а есть также разноцветные. Вот у нас утром сегодня возле дома летала птичка с желтым животиком. Красивая-красивая. Да, и мы еще все еще в поисках пляжа. Уже прошло полдня, а мы все еще идем на пляж. Но ничего, мы хотя бы уже знаем, в какой он стороне. Мы решили прогуляться. Вот, и уже почти что дошли к нему. Так что осталось... without a tail. Ага, he is without a tail. Hello! What happened with your tail? Вон, если видно, у него, короче, хвоста нету. Ну, он отрастает у него. Привет! Когда они так неожиданно выходят, то, честно говоря, немножко страшно становится. Они тут, конечно, местные, но как-то интересно. Да, они тут как кошки гуляют себе везде. Ящерки эти. Вон пальмы с кокосом мини. Кстати, сегодня тучки. Не очень-то и жарко, да. О, вон чувак, еще один. Тут птички, сейчас покажу. Ну, не боятся вообще. Ай, быстро, быстро бегают, конечно. Вон черная птичка. Бегают с открытыми ротиками. Жарко им, наверное, тоже. Оля! Вон птичка что-то нашла, что-то кушает. Да, действительно, очень интересная природа. Хочется уже манго покушать. На вопрос, кусаются ли игуаны, ответ: вообще не кусается, но если первый укусишь, то он может и ответить. Ой, птички. Бабочки тут еще летают разноцветные, красивые. В общем, очень красиво.